На, нахуй, тихо, тормозит, нахуй. Понесло телегу, блядь. Заебись, нахуй. Занесло его, блядь. Жак обязан изгонять любого, терпевшего неудачу. Игорь, с ним что-то не так, бля, что говорит? В таком случае я больше реально он на кросс наехал. Что, надо кому-то дать координаты. Есть. Ебать. Сотый. Ёбаный в рот, бля. Сука! Пизда Ну-ка. тупая, блядь. Класс. Где видеосъемка? Мост потерялся вертолет, наверное. Фига, блин. Я понимаю, как. Спасатели видел. Ого. Папа, иди давай, блин. Съемщик, блин. Сейчас бы танком переехали бы. Смотри, Алена, там. Ничего себе, он сквозанул. А куда он погнал? Братанка там. Больной, что ли? Пицца.
969 КГ. Педрила ёбаная. Можно. А мы его остановим, так. Да не за что. Садитесь скорей! Козел. Чё ты людей-то не уважаешь? Сажай людей! Блядь! Нихуя себе!